Ребята, вы в жизни не поверите, где мы находимся, нахуй. Это пизда ракета НЛО, короче, нас похитила. И мы сейчас летим на Марс. О, слыхали? Колонизируют Землю. Заря за кашей, короче, не поминайте лихом. Мы уже в 3 световых годах от Земли. Короче, украли несколько землян. Передавайте привет землянам. Мы, короче, в космосе.